Вітаю в ефірі актуально. Ми продовжуємо говорити на актуальні події, якими живе Херсонщина. Одна із цих подій це тема волонтерство. Гостем в нашої студії є депутат Херсонської міської ради, лідер грузинської діаспори Ілорі Еліко Маркелі. Елікоросланіна, я вас вітаю. Добрий день, Еліко Елікоросланіна. Ви називаєте себе українською грузинкою? Неодноразово ви таке заявляли в інтерв'ю, навіть нашому телеканалу. Це дуже патріотично. Звідки лялось таке у вас почуття патріотизму і до України, і до Грузії. Ну, я родилась в Грузии и выросла в Грузии, а всю остальное свою жизнь я провела на своей любимой родной Украине. И у меня, я считаю себя грузинской украинкой, потому что я, у меня две родины, Украина и Грузия. Вот. Если Сократ. секрет, как вы потрапили, за Крым в Россию? У меня отец вообще по происхождению украинец, но во время войны у него умер отец, и бабушка вторично вышла замуж, и моего отца с двумя сестрами воспитывали грузины. І так, папа правда, на грузинки, ну опять свою родину не забула і привезла нас сюда, і ми вступили в Херсонський університет закінчила і от залишився жити в Персоні. Ви затронули тему війни, що в Грузі так, такі такі да. події, які наразі зараз у нас. Я думаю, це головний поштовх того, що ви наразі чим ви займаєтеся волонтерством. Так це? Да, для мене війна это це... Не со слов, я его знаю, потому что я это пережила сама в Абхазии, и это очень болезненно для меня. Поэтому, наверное, поэтому я сегодня стою рядом с украинским народом, потому что именно в грузинской войне в Абхазии, которая была, то украинские солдаты стояли рядом с грузинским народом. И именно они помогали и спасали детей наших грузинских. И... Вивозіли Тудова, Поэтому тому я сьогодні вважаю своїм долгом бути рядом з Україною і рядом з українськими ребятами. Ну, вас сьогодні називають без перебільшень чи не найголовнішою волонтеркою Херсонщини. Про вас дуже багато говорять. Розкажіть про свою команду, з чого все починалося? Ви знаєте, я горжусь тим, що Херсон настолько патріотичний город і настільки сильные здесь проживают люди. Нас, начиналось нас два человека, всего два человека нас было. И постепенно мы соединились, и нас очень большое количество сейчас. В нашей команде есть... Ломака Людмила Васильевна. То и лекари. Да, все, и врачи есть, и депутаты есть мэр города. Особенно большая помощь была как со стороны мэрии, так же со стороны облдержадминистрации администрации при устройстве ребят в жилье на зиму. И так же самое с этими дровами вот очень сильно помогали и, и вот так вот оно как-то вы знаете вот мы уезжаем в поездку когда едем на обратный путь у нас уже есть готовый список что нам надо дальше и мы в телефонном режиме созваниваемся у нас есть здесь э, команда большая и мы звоним там девочки надо, завтра надо вот это вот это вот это вот это мы как раз в пятницу ездили пока вернулись домой уже у нас были собраны деньги мы заказали пошили и вот завтра опять едем опять везем ребятам если Як у нас окажется куда сама завтра решили, завтра так? мы будем ехать в Каланчак и будем будем ехать в Чеплинку, ну, в Каирку. там как раз ребята, они сейчас раздетые, ну, вещи изнашиваются, меняются, ротации происходят, и, а теплых вещей в Усклатов особенно нету. Вот, а потом мы планируем в понедельник уже в Широкий Лан. Там нас наши мальчишки солнце ждут, и мы их очень сильно любим. И каждому из них я им говорю, ребята, мы вас очень любим, мы вас верим, вы наши герои. А чего на разе не выстачает больше всего нашим захисникам? Ну, вы знаете, вот я разговаривала так, так же самое с ребятами, которые сейчас находятся в Донецке, в Горловке, в Мари. Маринском. Они говорят, что как таковой массово на сегодня у них есть то или... Вот, а им необходимо особенно сигареты, кофе, там, кое кому-кому, да, кое кое-кому там бушлаты, кое-кому там берцы, но в основном вот они раньше мы туда больше отправляли, сегодня уже меньше, сегодня уже больше потребность идет там аккумуляторы на громитехнику, вот такое вот, и а здесь форма именно теплые вещи, потому что они изнашиваются, они рвутся, и это очень необходимо, ребятам. Вы знаете, я даже горжусь тем, что сегодня ребята Стараются ничего не просить, Знаете, стараются так? да, и они нас жалеют, и они говорят, что мы увидим, насколько вы выкладываетесь. Давайте так, мы пока это еще месяц поносим. Вот если совсем порвется, то уже потом. И смотришь на них, просто каждого из них хочется прижать к груди, обнять, поцеловать и сказать, ребята, вы такие умнички. Элика Руслановна, мы знаем, что вы депутат Херсонской и Мисскуй Рады. Отже, расскажите про свою работу. Какие питания, какие проблемы есть у жителей вашего округа? Ой, вопросов очень много. Вопросов очень много, но по мере, по, как они приходят, так по мере этого мы стараемся их решать. Но вы знаете, вот на протяжении моего депутатства все вопросы, которые были ко мне лично, да, с которыми ко мне обращались люди, практически все были решены. И я гордо могу сказать, что все запросы, которые ко мне приходили, мы их решали. Вот последний запрос был, он очень болезненный и серьезный. Это по Херсонскому дому номер 26. Там была огромная проблема с отоплением, и четыре года мы бились, бились, и в этом году, наконец-то, благодаря Штепель. помощи Владимиру Васильевичу мы запустили это, это отопление, и в этом году у них есть тепло. И я считаю, что это большое достижение. Вот, помимо этого, вот так же самое в школе у нас была проблема с крышей. Тоже вопрос этот решили. Вы знаете, что мне нравится в моем поселке? В моем поселке, как я люблю их, так же они любят меня. Про киндийку. Да, да, да. Про киндийку. Это про мою любимую киндейку, да. У нас как там... Вы знаете, утро, когда выходишь с дому, и ты встречаешь того же соседа, ты тех же и здороваешься с ними, уже говоришь, что «Господи, спасибо тебе за такое приятное утро, что вот есть эти люди, которых ты любишь, которые тебя любят». И вы даже себе не представляете, с какой радостью мы друг друга встречаем. Мы даже, вот я еду на машине, останавливаюсь, выхожу, обнимаю, целую, потому что это, это все мои родные, любимые, и я их очень люблю, честно. И если есть какие-то проблемы, то мы их обязательно решаем. Знаю, чула и читала, помогаете сиротам, инвалидам. Да, Расскажите, пожалуйста. да это, это дети, которым я уже помогаю лет 15, и это моя вторая семья. Я даже в статусе себе написала в одноклассниках, что у меня было двое своих родных детей, 12 детей, которыми я пилкуюся, опыкуюся, вот и усыновленных 300. Вот, это, это, мои солдаты, это мои военные, которых я считаю своими тоже родными детьми, которые им, мы необходимы, да. А дети сироты, значит, мы сейчас вот им заканчиваем делать ремонт и комнат, уже двое живут в комнатах, третий тоже вот на днях, уже пандус сделали благодаря отца Евгения, большое ему спасибо, он нам помог сделать пандус для девочки-инвалида, вот. И выпустили книгу Виталия Пронько, это вообще шедевр, он мечтал об этой книге, и мне удалось, не, ни одной, а с помощью всех моих друзей, близких, родных, удалось реализовать его мечту. И вот у него есть уже свой первый сборник. Вы знаете, очень много людей теперь его приглашают и покупают у него эти сборники. И вот я считаю, что если вот столько дел делаешь в жизни, да, жизнь уже прожита не зря. И я говорю, если в любой момент я обернусь назад, я могу сказать спасибо Господу, что не зря я прожила эту свою жизнь. И бачу, вы навіть наведите... Отримуете певный заряд эмоций, так? Очень, всего, очень. Всего. Вы знаете, когда мы встречаемся, самое приятное, я люблю Рождество. На Рождество эти ребята, дети-сироты, инвалиды, они приезжают ко мне домой. Или же мы отмечаем у меня в кафе, и у нас обязательно совместное мероприятие. Всегда. Это у нас заведено, это постоянно у нас так. И когда мы встречаемся, у меня сердце выпрыгивает сорбит. У меня такое ощущение, что это мои родные дети, мои любимые. И вы представляете, каждый из них какой-то мелочев. мелочевку приносит. Но в этой мелочевке столько любви, столько силы вложено. И я все берегу. И рисунки их не... И у меня даже весь дом забит их фотографиями. Когда ко мне приходят гости, меня спрашивают, это что ваши дети? Я говорю, да, это тоже мои дети. Настолько я вот их люблю очень сильно. Я знаю еще за... Вашої ініціативи, за вашої підтримки було дуже багато різноманітних і фестивалів, і концертів грузинських. Расскажите про наихуловниченные цикавищи и что будут в планах все по Да, конечно, будут. Я благодарна очень посольству Грузии и консульству Грузии в Одессе. Они очень сильно меня поддерживают. При одном звонке сразу же приезжают и помогают. Когда началось, начались военные действия, первое, что я захотела, помочь военнослужащим. А так как финансов таких нет, я не знала с чего начинать и как же это сделать. И я звоню в Одессу, естественно, советую с художественным руководителем Ансамбриса Катвелла. И он мне говорит, что... Что тебе надо? Мы рядом, мы команда, мы же одна семья. Я тогда воспряла духом. И мы организовали благотворительный концерт. Мы собрали 45 500 гривен. Это была баснословная для нас сумма. И тогда как раз приехали пограничники, передислоцировали mm -hmm. с Крыма сюда. И вы понимаете, и ни жилья, ничего, не обустроено ничего. И мы вот так вот решили эти деньги перенаправить именно на пограничников. И я так чувствовала себя. Вы знаете, на высоте мне было приятно, что мне удалось это сделать. И большое спасибо Херсону, Херсонцам. Если бы не те люди, которые нас окружают, да, если бы не те люди, которых я люблю, которые меня любят. Я думаю, этого всего бы не произошло. Второй момент, когда вот даже грузинское кино, да, так. фильм был назначен, первый день был аншлаг, второй день был фильм на 6 часов вечера. Люди на работе, да, при, тяжело им приехать. Вы себе не представляете, люди пришли, люди пришли, и мы собрали 16 тысяч гривен, а фильм был по 25 гривен всего на свой билет. И я считаю, что это огромная поддержка, и это доказывает еще раз, что насколько мы стали сильные, единые, и мы все вместе, понимаете, а это важнее всего. Сегодня именно в команде нас поломать нельзя будет, и сегодня именно Херсон. Я его обожаю. Самый лучший, самый красивый. И в Херсоне самые лучшие люди живут. Я думаю, на цих теплих словах, на цій гарній ноті ми закінчимо нашу розмову. Ваші передноворічні побажання нашим телеглядачам. Мої рідні, мої любимі, я хочу вам пожелати мирного неба. Це найголовніше. І хочу вам сказати, живіть любов'ю, ідіть з любов'ю. даруйте любов друг другу, і все буде у нас добре. Дякую вам всім. Телеканал Твій Плюс також бажає всім миру, любові та злагоди. Це була програма «Актуально». До нових зустрічей в ефірі.